Но у нас э, коридор затмений сначала будет в марте месяце. Ну и как вы, вы помните, э, все неблагоприятные ситуации у рашистов, они происходили в год змеи и часто именно в март месяц. Ну, Александр II был убит, освободитель, который их освободил от крепостного права, сделал нормальными людьми, они взяли его грохнули. Ну, нормальные люди вообще, да. Потом помним, что это был 1917 год, февральская, она же мартовская революция, тоже год змеи, дорогие друзья. Тоже в марте по новому стилю произошло, просто все там, февральская революция. Это как октябрьская революция, но по новому стилю она в ноябре произошла, в 17 году тоже самое. В марте 1953 года отравили Сталина. Понимаете, там, Хрущев, там, долго смотрели, когда же он подохнет в собственной моче, там, за 2-3 дня, короче, никаких докторов ему не там, ни врачей не отправляли, чтобы он там захлебнулся в собственной моче, да, вот как бы, так, отравили, да. Март, ну, февраль-март месяц 89-го года, вывод войск из Афганистана, тоже в, в ГОСМИИ. Пророчествую, дорогие друзья, что в год змеи вывод войска и жест доброй воли может состояться после смерти Лили Путина. Да. Поэтому ждем марта месяца обнуление значит, Лили Путина, либо это будет сентябрь, дорогие друзья. Mm -hmm. И там могут быть досрочные президентские выборы в, России, в Российской Федерации. Там тоже коридор затмения, солнечное, лунное затмение. В любом случае, в такой год и падает Берлинская стена, и меняется Конституция, и это скидывают Хрущева, начинается Брежневская эпоха, также гонки на лафетах тоже в 1977 году, когда меняется Конституция, в год ней происходило, тоже на 12 лет. Ну и самое главное, что всегда, это очень такие трендовые года для России, ну, например, вот это приход Путина к абсолютной власти и монархии состоялся именно в 2001 году, в годы змеи, когда он уже значит, напал на НТВ, на всю свободу слова, которая там, и начал пропагандировать вот этот габийский абсолютно сценарий своей власти, да, то есть на ближайшие 12 лет. Следующий год, змеи 2013 год, это год значит, начала революции достоинства в Украине, как вы помните, да, 2013 год, изгнание, начало изгнания Януковича, да, и фактически начало войны с Российской Федерацией, которая должна вот этим боком страшным да, продлиться следующие 12 лет, 2025 год. Ну и мой прогноз, в 2025 году Лили Путина убьют, грохнут. Хотя э, с Новым годом э, россиян поздравлял гипфейк, и, дорогие друзья, кто не видел, то мог догадаться. Это никакой не настоящий и не двойник Путина. Ну а с Рождеством вообще какой-то тройник был. Дорогие друзья, даже не похож. Тройник Владимира Путина вместе с этим самым, с Кириллом. Они там что-то там говорили о чем-то там. Ну и говорят, что будут дарить тем людям, которые умирают на фронте, крестики с ноликами. И что-то <связать> ну а, Так типа, что да. я что а, новый год будет на Новый год россиян витав дуфейк на рез дво, ой, сейкой стройный тринык, как вы кажете, то может Путин же насправді, справжній, імідж живий? Ну я давно это предсказывал, я даже законстатировал смерть его, я заранее сказал, что в 2022 году, что в 2023 году он не переживет, поэтому кто знают меня, и мой канал работает, YouTube канал Владроса, об этом все прекрасно знают. С точки зрения астрологии Владрос, Владороса, да, настоящий Путина давным-давно нет. И вы не должны видеть никакой информации ФСБ, КГБ, там всегда врут, всегда врут от слова совсем. Верить им нельзя, что есть настоящий Путин. Не верьте, дорогие друзья, особенно после того, как было доказано, что с Новым годом поздравлял дипфейк как такое может быть который, когда, когда был путин он не доверял никаким технологиям современным чтобы под поздравлял с новым годом uh -huh. uh, Ось я хочу трошки повернуться до актуальных uh, актуальных питань вы сказали пока мы будем чекати весны и смерти чи и... Путина и, и, и двойника Путина У нас 20 січня вже інавгурація Трампа, і що зміниться після інавгурації Трампа, і чи зміниться щось? Ну он такого вже успілна говорить, що інавгурація вряд ли може призвіти безболезненно, дорогі друзі. все винтовки мира, да, ну, кто смотрел сериал «Дни шакала» или как это называется, <laughs> уже настроены, <laughs>, чтобы в конечном итоге ликвидировать да, дальним прицелом Дональда Трампа. Вообще после таких высказываний забрать Канаду, Панамский канал вообще расшириться за счет Канады, уже Трудо ушел в отставку, где его Маск назвал девочкой, но понимаем, что человек занимается ну, и любит мальчиков. Да. Кто, кто не понял, почему его назвал девочкой Илон Маск, потому что Тридо, uh, не знаю, я не знаю, можно ли говорить по Ютубе слово «гомосексуалист», я думаю, больше можно, да. Он имел в виду именно это. Поэтому к власти в Америке собирается прийти фашистская организация под названием значит, PayPal Mafia. Они хотят переустроить весь мир, чтобы по всему миру были фашистские партии. Ну, например, в Германии альтернатива для Германии вместо того, чтобы к власти пришел Фредерик Мерц. Я все равно прогнозирую, что именно Мерц придет к власти и даст наконец-таки нам значит, то необходимое оружие, которое должно разнести значит, Крымский мост. А как вы все понимаете, это Таурус, единственное оружие, которое дальнобойно на 500 километров летит и которое способно разрушать любое бетонно бетонное сооружение. Понимаете, вот бетонно, железобетонные конструкции, как Крымский мост, легко и раз, два, и 20 ракет и моста нет. Вот так складно получилось, как там, в, самом, в стихотворении. Поэтому, конечно же, это какой-то абсурд. Гипстейт, я уверен, Америке не простит значит, абсолютно импотентную власть и переходы и отдачи власти у Джо Байдена, у значит, Барака Обама, там, теневой руководитель их партии. И вообще, ну, такое ощущение, что они вообще сдались абсолютно, абсолютнейший провал демократов, да. Ну и на своем выходе из власти средний палец Зеленскому показал, Джо Байден, не приехав в Италию, к Ватикану собирался приехать, отмолить все свои грехи, встретиться с Милони и Зеленским. И тут он Зеленского кинул, дорогие друзья. В общем, к власти приходит мафиозная фашистская структура именно Америки, дорогие друзья. И это чем-то чревато, тем более готовится государственный визит значит, преступника 21 века, Гитлера 21 века, значит, Лили Путина, значит, в Вашингтон. Назначена в марте месяце, дорогие друзья. Кто не знает, я, в отличие от Гордона, знаю, когда они встретятся. Mm -hmm. Влад, хотіла вас запитати стосовно масштабних пожеж зараз в Америці, Лос-Анджелес. Просто сьогодні зранку дивилася відео, і вчора дивилася відео, і ситуація жахлива. Справді будинки просто згоріли. Наскільки і вогонь розповсюджується надалі? Наскільки це буде масштабна трагедія для Америки? Богатые тоже плачут. Ну, по-моему, такой телесериал в прошлом. Да? Я смотрю слезы Бена, Бена Африка, который сидит в своей машине. Там. А Майли Сайрус вообще все пофиг. Ну, загорел дом, ну, гори хата. Там, в общем, да, голливудские звезды страдают. Но вы должны, дорогие друзья, понимать, что горит самый богатый район Лос-Анджелеса. Вы знаете, что все это там застраховано. Огромные миллиарды долларов. Ну, поживут пару лет там без своих домивок там и так далее. Ну, все ему восстановят, значит, все эти страховые компании там, по на миллиарды, миллиарды, там, говорят, 20 миллиардов долларов, говорят, 30 миллиардов долларов сгорело, ну, компания. страховую компанию. Но они им все это восстановят, понимаете, в чем дело. А наши домивки, которые расстреливают каждый день РФ, и вот то, что случилось трагедия в Запорожье, нам-то это никто не восстановит. У нас страховых компаний нету. И еще неизвестно, когда это все будет восстанавливаться. Может, я через 10-15, понимаете, о чем дело. Поэтому нам нужно заботиться и думать о себе. А голливудские звезды как-то выживут. Кто-то из них сгорел в своем доме? Вот скажите мне, пожалуйста, никто не сгорел, в Америке, в отличие от нашей страны, страховые компании никого не кидают. Это в нашей стране кидают. Вот у меня была страховая компания с моей машиной Я в Украине, не буду говорить какая, чтобы... Ну, вот, хотя она такая суперизвестная. И меня кинули, да. В Америке никто никогда никого не кидает. Вот и все. Mm -hmm. Давайте тогда поговорим трошки все ж тоді про Украину. Насколько загрозливыми стосовно, возможно, стосовно стосовно ракетных атак, шехедів, будет буде зима. Давайте про зиму. Не будем говорить. Самый опасный период у нас 20 -е число. Там оппозиция Марса и Меркурия. Потом Меркурий идет в оппозиции к Плутону. Марс планета войны, э, страшных катастроф. Плутон. Это все будет совпадать с инаугурацией Дональда Трампа, если его не пристрелят. Дорогие друзья, мой прогноз остается в силе. Он год назад был. Э, на канале сейчас он набрал миллион просмотров. Дорогие друзья, где я сказал, что Дональда Трампа будет стрелять? Это еще был 2023 год, что его могут убить. Если они убьют с первой попыткой, убьют со второй или третьей. Уже вторая попытка тоже была. Там баралага ненормальный пришел. С третьей могут грохнуть. Поэтому, дорогие друзья, еще не факт, что он будет переизбран. А если даже он и будет переизбран, то, конечно же, ситуация будет разворачиваться не в пользу него. И в конечном итоге все равно могут поставить крест на всей этой припал мафии, которую возглавляет Илон Маск, который уже хочет делить мир с Владимиром Путиным, Лили Путиным, да, который, непонятно, там, двойник, тройник, четверник, кто тогда прилетит. Во... Ну, в общем, готовится государственный визит Лили Путина и в Вашингтон, и ответный визит уже готовится Дональда Трампа уже летом, где-нибудь к осени в Москву. Можете себе представить? Вообще с кем мы имеем дело и кто собирается возглавить Америку. Поэтому сложные вот такие вот ситуации. И вблизи дня рождения Владимира Зеленского 25 числа, 25 января, мы ну, все про эту дату говорили. Сначала Арестович сказал, что там должны какие-то быть мирные переговоры. Потом и Зеленский на подкасте говорит, если меня пригласят на 25 число, то я поговорю с Дональдом Трампом, да, в этом подкасте совершенно недавно с Фридманом, да, насколько вы помните. Поэтому я думаю, и планеты так располагаются, что самые ужасные числа это с 20 по 25-26 января, когда на нас полетит масса ракет, кинжалы, шахеды, не знаю, там искандеры, все будет лететь на нас. Mm -hmm. Mm -hmm. Чи можливо є певні а, міста, які будуть під особливою загрозою, тому що ми знову ж таки мали позавчора страшний, просто страшезний теракт в Запоріжжі? А, от чи можливо щось таке зірки віщують найближчим часом також? Ну сьогодні то ж саме могло произойти в кривому Рогі, але Володимир Зеленський виділив патріот прямо на Кривий Рог. І три балістичні ракети були унічтожені. Вони хотіли сьогодні також. Кравожарний терапто строїть в Кривому Рогі. Мені всі відбили. Впервые в Кривому Рогі отбиті, дорогие друзья, внимание, балістичні ракети означає точно там був патріот сто А, Ви сказали перепрошую, просто наші глядачі завжди уточнюють, коли а, наші гості кажуть сьогодні. Я хочу зазначити, що ефір ми записуємо 10 січня. щоб ви себе трошки орієнтувалися в датах? А, відбили сьогодні масовану атаку в кривому розі. Что еще ожидается в ближайшем час? Ну, можно понять, что сколько они теперь могут проверять, не проверять кривую руку, там уже стоит патриот, и он будет отбивать все. У нас должно быть от 19 до 26 патриотов по всей Украине, которые должны все сбивать. Я думаю, в ближайшее время будет подтянут аресты очередной в Запорожье. Ну и нам немцам как раз под, под Запорожье, вот как только случилась трагедия в Запорожье, далее решили дать три аресты думаете, это случайно? Нет, абсолютно не случайно. Как трагедия произошла в Запорожье, сразу немцы нам дают э, три арести. Но этот тварь Шольц оттягивает эту ситуацию до выборов. Ну, получим после 23 февраля, значит. Ну, а Шольцу черная метка, дорогие друзья. Это абсолютнейшая тварь, которая руководит Германией. Курщина. зараз, ну, и постоянно говорят, там, то наши хлопцы просываются, это снова отступают. Яка будет доля Курщины? То, что было наше фейковое контрнаступление, это отвод глаз, для того, чтобы враг туда вытянулся. Главное наступление будет в другой области. Я думаю, что это будет Брянская область. Я думаю, что сейчас пойдет Беларусь. И вообще мы можем там уже, уже из Витебска идти прямо на, значит, на Тулу. А Тула – это вообще очень Тульская область, и совершенно рядом с Москвой. Можете себе представить, сейчас они хотят нам э, устраивать капитуляционные переговоры, а, допустим, мы будем где-то в Туле или в Тульской области где-нибудь весной, дорогие друзья. Вот как могут тогда происходить переговоры? Ну, а то, что все знают, что падение э, режима Лукашенко – это однозначно, ну и наш президент это отметил, он сказал, поздравляя украинцев на Новый год, причем сказал «Живи Беларусь». Как вы думаете, это случайно было произнесено? я думаю, нет. Лукашенко может быть покончено, а у нас будет как раз та страна, вот те территории, ну, в 2022 году с Беларуси напали на нас Рашисты, а в 2025 году мы можем организовать контрнаступление где-нибудь из Витебска. Как вы понимаете, Наполеон шел на Москву именно через дорогу Витебска. Так что всякое может поменяться, резко измениться, и рашисты будут нам, нас умолять о перемирии, скажут, что они выведут все войска, как в Афганистане с 89-м году в год змеи. Все пойдут да. то, как мы хотим. Особенно они будут вынуждены убить Лили Путина, свергнуть его. Но ну, вы же понимаете, все перевороты в российской Федерации происходят именно в Глазвии. Наостанок ну, хочу вас запитати про метапневмовірус, який зараз знову не знову, точніше, який зараз з'явився в світі в Китаї. Зокрема, писали днями, що перший випадок зафіксували в Україні. Чи стане це новою короною? Чи буде така ж сама епідемія, як і з коронавірусом? Ну ми ж зарані. Я на своєму каналі об там сказав сеті, дорогі друзі, заказувати мені натальні карти раджіння на жліз. Карьера, финансы, недвижимость, здоровье, дом, экстремальная ситуация всегда к вашим услугам. Королевский градус, счастье, удача, как подобрать в годовом соляре И вообще, гороскоп подробный на год расписывается по месяцам, по датам. Влад Роскому по вайберу, по ватсапу всегда со мной очень легко связаться. Ну, а я уже давно говорил на своем значит, канале, что значит, на журнале ⁇ Экономист ⁇ вышел прогноз от масонов. Масоны знают, что будет в следующем году. Они сами как бы э, делают так, чтобы это случилось. И там был шпиль. дорогие друзья. А, ну, нужно это всем, Всемирная организация здоровья, ВОЗ, чтобы опять разразился кризис мировой здоров, ну, здоровый, по здоровью, чтобы они имели такие же большие, огромнейшие бабки, как это они имели в 2020 году. Поэтому это искусственно вновь выращенный кризис, вирус, который связан с, с Китаем а, и по всему миру, и больше всего могут заболеть на этот раз в Индии уже там. А, Но в этот раз это будет повтор а, ремейк испанки, от него будут именно умирать в большей степени дети. Дорогие друзья, испанка это было сто лет назад, 1918-1919 год, сразу после... Первой мировой войны. Вот это разразилась эпидемия по всему миру. Вот такая вот ситуация сейчас, к сожалению, будет происходить и в этом году. Дай бог, чтобы вирус где-то уничтожен был или нет. Но развитие его я вижу осенью 2025 года, когда будет противостояние Нептуна-Сатурна в оппозиции к Марсу. Там может быть что-то неимоверное распространение по всему миру вот пока сильно переживать не стоит, не стоит а осень зима с 2025 года может очень быть большая катастрофа особенно для наших детей